Все началось со звонка диспетчера порта «Кавказ». Сегодня в 6 часов утра поступило сообщение о условной аварии нефтеналивного танкера и грузового железнодорожного парома в районе Керченской паромной переправы. Соответственно, немедленно были задействованы все силы РСЧС региона. Соответственно, от пожарно-спасательного отряда города Керчи к работам было привлечено 90 человек личного состава, 5 единиц пожарно-спасательной и специальной техники. В проливе столкнулись идущий к Крымскому берегу пассажирский паром и танкер, направлявшийся в сторону Ростовской области. Оба судна получили пробоины, и в моторном отсеке танкера произошло возгорание. Пассажиры, которых на судах оказалось 60 человек, ждали помощи спасателей. Провести боевое развертывание, установить разветвление, проложить рабочую линию, ГПС-600 подать звеном в теплоотражающих костюмах, в средствах идеальной защиты органов дыхания, руж. В таком же тесном взаимодействии крымские спасатели и сотрудники министерств и ведомств еще три дня будут ликвидировать на полуострове условные катастрофы природного и техногенного характера. Это и железнодорожные аварии, и подтопления, и даже карантинные мероприятия в рамках безопасности во время курортного сезона. Всего в учениях примут участие больше 200 специалистов и будет задействовано 38 единиц пожарно-спасательной и инженерной техники. Светлана Квитко, служба новостей и ТВ.